У многих Renault Logan второго поколения постукивает бачок для стеклоомывающей жидкости. Он находится вот здесь вот справа под жабо. Так вот, ничем страшным это автомобилю не грозит. Разве что вот этот стук сопровождается биением бачка о покрашенные элементы кузова. И там тоже может развиться коррозия. Многие владельцы берут и крепят этот бачок лучше, чем его закрепили на заводе. А некоторые обворачивают его материей, чтобы избавиться от этих глухих стуков. Raindrop.